Рада приветствовать на своем канале подписчиков и новых зрителей. Сегодня давно обещанная тема. Аллея из кипарисовиков Ивонны. Визитная карточка моего сада. Все видео начинаются у нас с такой заставки: осенний или зимний. К сожалению, я только в сентябре начала вести канал, поэтому летних и весенних у нас пока нету. Но эту аллею вы видите перед каждым видео и можете за ней наблюдать. Она растет вдоль главной дорожки к дому. И вот, глядя на нее сейчас, я уже не могу даже представить, что тут могло расти что-то другое. Ну, представить-то я могу и гортензии, и розы, и зеленую изгородь из каких-то кустарников, но визуальный эффект от Ивонны, конечно, затмевает все остальные варианты. Мысль, честно говоря, мне случайно пришла, когда я в садовом центре искала или туи какие-то посадить, или что вообще. Я рассказывала о 4 способах вау-эффекта в саду. Видео прикреплю ссылку наверху, можете посмотреть. Так вот, аллея из кипарисовиков – это один из способов сделать сад визуально эффектным. Такой вау, заходишь, что это у вас тут такое? Покажу вам видео, когда они маленькие вот такие были. Из архива нашла. И вы видите, прошел в конце ноября. У нас сильнейший снегопад. Вообще зима в этом году началась неожиданно, как-то резко. Бац, и снег. Их все засыпало. У меня есть видео тоже. Можете посмотреть, что я бегала по саду, делала и с можжевельниками, и с кипарисовиками. Собаки он бегает по снегу, помогает. Это, кстати, наши 4 Джек Рассела, которые помогают нам достраивать дом и сажать сад. Помощники еще те, я вам скажу. А потом, через пару дней после того снегопада, опять же в конце ноября, невероятный ледяной дождь. И опять они, мои несчастные кипарисовики Ивонны, уже связаны от снегопада, от снега. Вот так вот все замерзли. Смотрите, какие сосульки на них. Красиво так. Сейчас пересматриваю. Хорошо, что видео поснимала. Позамерзали в сосульках таких. Расскажу вам про геометрию этой клумбы, с каким шагом и как они посажены вообще. Я на одном из каналов видела, как хозяйка своего сада с восхищением, с таким рассказывала о своем Ивонны кипарисовике. А теперь представьте, что их у меня 10. Эта красота неимоверная. Они украшают главный вход на участок. Рада вас приветствовать в своем саду. Сегодня 1 декабря. Началась зима, так неожиданно. Расскажу сегодня про вот эту свою аллею кипарисовиков. Давно спрашивали, давно я планировала это видео и решила приурочить к началу зимы. Значит, это кипарисовик Лавсона Ивонны. Один из самых ярких, самых золотистых салатовых кипарисовиков, у которого веерообразная хвоя. Сейчас он у меня связан, вот такой красивый, поэтому не так видна фактура. Я покажу позже видео, я снимала осенью, когда мы подрезали там один из кипарисовиков проблемный. Аллея это у меня длиной 10 метров. 10 метров. И тут посажено 10 кипарисовиков с шагом 90 сантиметров. В самом начале у меня там растет
Golden Smaragd. Я вам покажу. Позже видео сниму про Golden Smaragd. Кипарисовики Лавсона растут в высоту 5-7 метров. Задача у меня стояла отделить зону стоянки от входной дорожки к дому, к нашему, чтобы такая живая салатовая яркая стена была. Ой, с теплицы падает снег, чуть-чуть подтаивает. Думаю, эта задача вполне решилась, потому что уже сейчас, 2 года после посадки, он вырос 1,70 м. Хотя в характеристиках написано, что за год набирает 20-30 сантиметров. У меня получится больше. Видно, ему тут очень нравится. С этой стороны солнышко ему. Грунт с углинок у нас. Не чернозем, не песок, не глина, а такой. Видно, ему как раз подходит. В ширину он будет около 2 метров. Но если будет больше, я его буду немножко пристригать. Между Лавсона кипарисовиками у меня посажены минджулипы. Это можжевельник Фицериана средний минджулип. Растут они, кстати, тоже очень большие. И я вот так думаю, наверное, все-таки я полметра от дорожки взяла центр. А они растут на 2 метра. Придется мне вот эту сторону всегда пристригать. Но знаете, что хорошо у этого кипарисовика? Ой, кипарисовика, можжевельника. То, что у него хвоя у куста растет под 45 градусов строго. Пока он маленький, вы этого не увидите. А только он будет подрастать, сразу такая форма у него, перевернутая пирамида. Очень красивый цвет, темно-зеленый, почти не колючий. И Лавсона не колючие. Ну, чтобы ходить ногами, если зацепишь, то не уколоться. Ну, почти вообще не колючие минджулипы. Все, кто заходит в гости, или дети приезжают, или соседи, все сразу: вау, что это у вас тут такое растет? Захотите себе такой вау-эффект создать? Обязательно садите их не одиночно, хотя солитерно они тоже неплохо. Оно яркое такое пятно. А вот такой аллеи. Представьте, как это эффектно смотрится и будет в дальнейшем смотреться такая аллея ярко-салатовая. У меня они не горят. Написано в характеристиках, опять же, что весной могут гореть. Притеночной сеткой можно закрывать, смотря какой у вас климат, регион какой. Вообще в сильно северных кипарисовики вообще не растут, как бы плохо им. Ну, что еще сказать про кипарисовики? Аллеи этой у меня 2 года, 3. Сейчас я видео поищу из архива Instagram, поэтому оно такое перевернутое и не совсем яркое. 2 года назад снималась, когда мы садили эту аллею. Тут такой пустой прямоугольничек был и натыканы перья. И посмотрите, какой результат. Результат впечатляет. Одни выше, другие ниже. Красавицы и красавишны. Вот такие. Рекомендую кипарисовики Лавсона. И вообще мне все кипарисовики нравятся. Шикарные такие растения. А как изменилась наша аллея, да? Совсем другая стала к дому. Зимняя. Хорошо, сегодня солнечный денек такой. Полива кипарисовики требуют. Поливать их надо, особенно
первый год-два, пока он наращивает корневую систему, пока укореняется, привыкает к вашему участку. А во всем остальном не знаю. Обработки, как обычных хвойных, там от паутинового клеща, удобрением для хвойных. Ну, фунгицидами от грибковых я их даже не брызгала, не знаю, у меня проблем не было. Хотя профилактически, может быть, и можно. Надо вообще все смотреть по состоянию сада. В принципе, в начале сезона можно пройтись и от вредителей, от болезней. Вот такую историю хотела вам рассказать. Сейчас покажу кадры из архива и покажу кадры сентябрьские, как он выглядит более близко. Хвою рассмотрите. Ну чего? Вот они, наши красотки, братья-кипарисовики изумрудного цвета. Целая аллея, которая разделяет калитку, входную зону, со стоянкой, которую нам надо подсыпать тут. Тут будут, конечно, бордюры. Тут подсыпем щебнем, потом плитка будет. Но идея, я думаю, вам понятна. Вот они такими тоже веерами, а на следующий год будут уже пузатенькими бочонками. Посмотрела эти архивные видео, вспомнила, как это было. Даже не верится. Малыши такие. Не перестаю радоваться, что мой выбор пал на эти растения. Я вообще-то начинающий такой садовод, не сильно ориентируюсь. И вот когда в питомнике была в садовом центре, мне предлагали сразу другие варианты. Не берите кипарисовики, они такие привередливые. Выберите литую смарагд или можжевельники какие-то, капризный нрав у кипарисовиков и вон, и вообще у всех кипарисовиков. Весной их притенять надо, зимой завязывать. Но мне цвет так понравился, и сейчас на видео видно, салатовый, а весной он еще красивее, и такие веера, ровные такие, чешуйчатая хвоя. В общем, обязательно запланируйте себе аллею из хвойных. Если вам не позволяет регион, то выберите что-то другое. Но не всегда стоит слушать советы консультантов в садовых центрах, это точно. Задавайте свои вопросы в комментариях, подписывайтесь на наш канал. До встречи!